music, the band has begun. The Pennsylvania Polka. Pick out your partner and join in the fun. The Pennsylvania Polka. It started in Scranton, it's now #1. It's bound to entertain ya. Everybody has a mania to do the polka from Pennsylvania. While they're dancing, everybody's cares are quickly gone. Sweet romancing, this goes on and on until the dawn. They're so carefree, they with laughter, happy as can be. They stop to have a beer, then the crowd begins to cheer. They kiss and then they start to dance again. Strike up the music, the band has begun. The Pennsylvania Polka. Pick up your partners and join in the fun. The Pennsylvania Polka. It started in Scranton, it's now #1. It's fun to entertain ya. Everybody has a mania to do the polka from Pennsylvania. Всем привет! Сегодня рассмотрим канцелярскую пишущую машинку Royal KMN. И в качестве наглядного пособия экземпляр, который мне прислали на обслуживание и перепайку из Москвы. Работу я закончил и записываю видеоинструкцию. Машинка была к нам официально поставлена из Америки в тот небольшой короткий период, когда отношения между СССР и США были довольно-таки теплыми. Это был период в конце Второй мировой войны. И, как мы знаем, потом уже к власти в США пришел антисоветский президент Трумэн. Черчилль произнес свою фултонскую речь, началась холодная война. И отношения между СССР и Западом значительно ухудшились. Ну, до того, вот к нам успели поставить небольшое количество этих неплохих машинок. Машинка выпущена в 1945 году. Она имела старую раскладку и Укен. И я ее перепаял на современную раскладку, благодаря чему на ней стало удобно печатать. Машина Royal KMN выпускалась с конца 30-х по 40-е годы в США. Рассмотрим функции машинки. Машина устроена довольно-таки сложно, я бы даже сказал, излишне сложно. И не очень-то удобно ее обслуживать, ремонтировать. Но в работе, в печати это вполне хорошая машинка. В свое время она была очень популярна. На ней работало много писателей той эпохи. Итак, установка бумаги. Как обычно, прикладываем листы бумаги на щиток каретки и прокручиваем вал от себя. Прижимаем бумагу планкой с роликами.
Здесь каретка увеличенной длины, и на прижимной планке имеется целых 3 ролика, а не 2. Можно их вот так вот сделать, все 3. Перемещаем каретку в начало строки и можно печатать. На клавиатуре находятся все символьные клавиши. При ударе на любую символьную клавишу отпечатывается соответствующий символ в нижнем регистре. Чтобы написать символ в верхнем регистре, нажимаем любую из клавиш верхнего регистра. Сегмент с литерными рычагами опускается и по валу ударяет верхний символ литерной колодки. Возле клавиши регистра находится клавиша замка верхнего регистра, которая фиксирует сегмент в положении верхнего регистра. Клавиша обратного хода обычно располагается в правой части клавиатуры, здесь же она располагается в верхнем ряду слева. При этой клавише каретка делает один шаг в сторону начала строки. Клавиша освобождения полей тоже находится не слева, а справа, вот здесь. При этой клавише можно заходить за поля и перемещаться по всей длине вала. А так каретка перемещается только по длине строки. Далее, селектор цвета, как обычно, трехпозиционный. При обычном режиме синий индикатор, литера ударяет по верхней половине ленты. Лента-водитель приподнимается примерно наполовину. Если поставить до красного индикатора, то при двухцветной ленте будет отпечатываться второй цвет. И белый индикатор. Это холостой ход, лента-водитель не поднимается, и литера ударяет по валу без ленты. Далее, слева находится рычаг смены направления ленты и табулятор. Получается, слева находится клавиша освобождения от табулятора, справа добавить табулятор и справа в верхнем ряду клавиатуры клавиша табуляции. Например, мне нужно сделать остановку в этой части строки. Нажимаю клавишу «Добавить табуляцию», клавишу «Табулятор», и каретка делает остановку в этом месте. Клавиша освобождения табуляции этот стопс убирает. Для того, чтобы убрать все установления табуляции, одной рукой зажимаем клавишу освобождения, а другой рукой проходим по всей длине строки. На этом с клавиатурой все. На каретке находится интервальный рычаг. С помощью интервального рычага одним движением переходим на следующую строку. Таким образом. Рычаг свободного хода каретки для перемещения по длине строки двойной. Вот он слева и справа. Для свободного вращения вала есть рычаг свободного вращения вала. Находится возле рычага свободного хода каретки. Перемещаем его к себе. Он выключает трещотку. И можно свободно перемещать вал
И другим способом, нажав на ручку на левой ручке вала. Причем есть разница. Если этот рычаг отводит ролик от зубчатого колеса вала, то кнопка на ручке вала отвязывает зубчатое колесо от вала. Зубчатое колесо остается на месте, а вал вращается свободно. Далее, селектор интервалов. Здесь раз, два, три позиции. Здесь используется еще старого типа зубчатое колесо с крупными зубцами, при котором при минимальном интервале вал делает один шаг. И таким образом здесь доступны только три интервала: одинарный, двойной и тройной. И сделать интервалы 1,5 или 2,5 невозможно. Итак, при двойном интервале вал делает 2 шага. И при тройном, соответственно, 3 шага. Далее, полеустановитель. Здесь применяется технология, которой компания Royal очень гордилась, под названием Magic Margin, магическое поле. На левом рычаге поля мы видим выгравированную надпись Magic Margin, Trademark, торговая марка. Итак, чтобы сделать новое левое поле, если левое поле располагается правее, чем уже установленное левое поле, то мы просто перемещаем каретку в это поле и нажимаем этот рычаг к себе. Таким образом, теперь левое поле располагается здесь. Чтобы сделать левое поле левее, чем оно было, то нажимаем одновременно этот рычаг к себе и рычаг свободного хода каретки и перемещаем каретку левее, вот сюда. И теперь левое поле находится здесь. И аналогично с правым полем. Допустим, я хочу его сделать здесь. Нажимаю рычаг правого поля к себе. И теперь правое поле находится здесь. И я его поставлю, где оно было, в конец листа. Нажимаю одновременно рычаг свободного хода каретки и рычаг правого поля. И перемещаю каретку сюда. Левое поле нужно ставить по началу строки, правое по концу листа. Щиток поднимается следующим образом. Под щитком мы видим две катушки с лентой, литеры. При печати лента наматывается на одну из катушек и сматывается с другой катушки. В данном случае лента наматывается на правую катушку. Для переключения направления есть вот этот рычаг. Я его ставлю в левое положение, и теперь лента наматывается на левую катушку. Здесь используется старая система намотки ленты, при которой левая катушка, когда лента наматывается на нее, она вращается по часовой стрелке, а не против часовой стрелки, и наоборот с правой. Для того, чтобы вручную промотать ленту, так просто она не проматывается, потому что система здесь старая. Мы нажимаем вот этот рычаг, вот, и вручную проматываем ленту таким образом. Также силу удара можно отрегулировать с помощью регулятора, который находится справа на машинке, вот здесь. Этот регулятор позволяет выбрать между легкостью и скоростью печати. Печать на машинке довольно легкая и приятная, с мягкой дачей.
Хотя мне лично больше нравятся вот немецкие машинки с их четкой отдачей, без так называемой ваты. Но кому-то может больше понравиться Royal. Ведь эта машинка тоже была в свое время очень популярна. Итак, на этом все функции машинки. Также бумагонаправитель находится на щитке. Он нужен для соблюдения точности левого поля. Удар по клавишам при печати должен быть легким, четким, отрывистым. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.